охрипший гудок парохода уплывает таежную тьму. Две девчонки танцуют, танцуют на палубе. За окном бегут березки, перелески и поля. Перестук колес вагонных нагоняет на меня чувства, мысли, рой эмоций. Тут ведь родина моя, необъятные просторы. К ней навстречу еду я. В стороне Байкал остался, Ангара и Бирюса. Их не помню, только в песнях вспоминаю иногда. Жизнь заманчивая штука, протекает как река, между будущим и прошлым рассекает берега. И любуется ими тайга, а река бежит, зовет, куда-то плывут сибирские девчата. Навстречу утренней заре по Ангаре, по Ангаре, навстречу утренней заре по Ангаре. Будут новые плыть пароходы, будут годы друг друга сменять. Но всегда две девчонки, девчонки на палубе под баян будут вальс танцевать. А река бежит, зовет, куда-то плывут сибирские девчата. Навстречу утренней заре по Ангаре, по Ангаре. Навстречу утренней заре по Ангаре. Братская ГЭС, приехали в гости к родственникам, заехали на смотровую площадку. Тут, конечно, грандиозное зрелище, когда воду сбрасывают. Сейчас не сезон. Речка Ангара, лето, красота. Геннадьевна, парочку слов. Очень приятно. Красивое место. Цвет зелени зеленый радует, а вода, вот эта мощь, такую уверенность придает. Человек, оказывается, талантливое создание природы. Да, тут одновременно плотина, да? Плотина, мост. И железнодорожный мост. И автомобильный мост. Все три в одном. По нему мы проезжали. А там сверху уже гладь воды. Здесь низина. Ну, все, пока. Вместе с Лидой, младшей сестрой мамы Сергея, пытались восстановить хронологию его сибирского фамильного древа. В таком возрасте знакомство Сергея с местами своего рождения ограничилось, и больше он тут до сегодняшнего дня не был. Молодые родители Сергея, отца вживую он не помнит, погиб. А это фото хочется отметить отдельно его стихотворением. Перебирая фото кипу, мне в память врезалась одна. В альбомах тетки из Сибири, по матушке ее сестра, на фото тусклом, пожелтелом обличье молодых солдат. На штемпере орел имперский, двуглавый, царский в прошлом знак. 14-й год примерно, эпоха Первой мировой. Мой прадед смотрит напряженно через столетие, как живой. В австро-венгерских передрягах сложил он голову свою, мол, за царя и за Россию, неся солдатскую стезю. А дед повоевал на финской, другой в японскую войну. Куда ни кинь, в роду солдаты войну прошли, да не одну. Судьба такая у России, по поколениям воевать, а по-другому невозможно, чтоб родину не потерять. На свадебном фото два деда Сергея с бабушками, мама с отцом и Сергей за несколько месяцев до своего рождения в 1958 году. Два деда сибиряка, Кокорин Петр Аверьянович с бородой, воевал и был ранен на финской, и Лазарев Григорий воевал с Японией в 1945 году. На этом наше знакомство с Братском закончилось. Далее едем на Байкал. Смотрите во второй части.